вот стол для планера, где они собираются для того, чтобы планировать свои материалы. Э -э, Вечерняя Москва это уникальная газета, крупнее газеты нет э -э, на странах СНГ. Это видно интернет-ТВ слева панели, у них интернет-телевидение. А справа там как видно, как представится газета, то есть полосы как завершки. Это рассказывает Вот там за стеклом находится студия интернет телевидения Вот, вот эта вот центральная часть Минсбума, собственно говоря, находится. Значит, почему газета «Вечерняя Москва» является уникальной? Дело все в том, что газета «Вечерняя Москва» – единственная газета в странах СНГ, которая выходит утром и вечером. То есть она выходит два дня в неделю. Кроме этого, она выходит еще шесть дней в неделю. И кроме этого, в четверг выходит номер, который получает 1 миллион 200 тысяч москвичей пенсионеров бесплатно, через почтовые ящики. Они отдельно делают спецвыпуск для студентов, раз, по-моему, в месяц. Они еще сейчас проявляют им в подчинение отдали журнал москвичка. Вот слева видно это интернет, а справа вот видны, собственно говоря, полосы. Вот как выглядит полосы леске. то есть часть полос не залита, часть, собственно говоря, свободна. А, интересно, поскольку не открытый, это называется open space, то, а, конечно, директор говорит, он очень долго боролся с тем, чтобы не кричали из конца в конец, ну, собственно говоря, там, Вася, иди сюда. Вот, но победить это не удалось, поэтому, собственно говоря, находится вот так. На одном блоке находится, как вы видите, четыре рабочих места, все очень компактно все прозрачно, все видно. Ну вот, собственно говоря, так выглядит современный Ньюсрум, современный самый крутой сейчас в России газеты. Ну тут дальше находится отдельное пространство для верстальщиков, отдельное пространство для дела рекламы. Это вот это сидят еще журналисты. Вот на стенах висят фотографии, которые свидетельствуют об истории газеты. То есть там да, Здесь вот, вот прозрачный как раз кабинет, здесь находится, по-моему, айтишники. Это отдельная служба IT находится, которая сидит и поддерживает. Вот эти фотографии, о которых я говорил, там запуск открытие какой-то станции, портрет Сталина на э, метрополитене. Очень удивительная вещь. Э, у них прямо банк, это комната для переговоров, вот, вот там стоит молодой человек, банкомат для выдачи зарплаты находится непосредственно в самом университете. Чтобы, он говорит, у меня была мечта, чтобы журналисты никуда не выходили, вообще никто никуда не выходил, это серверная, да? собственно говоря. Ну и дальше, там я долго могу показывать, как выглядит Вечерняя Москва, мы просто сейчас у себя делаем Днепропетровский ремонт в заре, поэтому мне было очень интересно, как это, собственно говоря, можно сделать. На чем бы я еще хотел остановиться и поговорить, смотрите. Есть такое понятие, как памятка журналиста. Зачем нужна памятка журналиста? Памятка журналиста нужна для того, чтобы очень серьезно сэкономить нам время. С одной стороны, в этой памятке описывается, что вот памятка журналиста, журнал строится, да? Говорится о чем этот журнал, что это журнал о строительстве и ремонте для всех, кто строится и делает ремонт. То есть мы четко обозначили позиционирование. Точно так же должно быть в любой газете. Неважно, это газета школьная, это газета городская, это газета областная, все такое и прочее. Описывается стиль написания статьи. Я когда пришел в этот журнал, это была очень парадоксальная ситуация. Только переехал в Киев в 2004 году. И журнал, получается, писал о строительстве ремонте всякие общались с программами, они все брали из интернета. Вот мы вчера обсуждали вопрос количества уникального контента в интернете, да, что его там порядка 1%. Вот они садились дома, вбивали ну, вот собственно говоря, ключевое слово и начинали по этому поводу писать. Когда я сделал свою первую планерку для журналистов, я собрал, пришло 13 человек, я говорю, поднимите руки, кто пишет с помощью интернета. Подняли все. Я говорю, не вопрос, на следующий раз все материалы, которые приходят, должны обязательно, вы можете написать их как угодно, но внизу должно стоять два контакта, с кем мы поговорили лично для написания, чтобы я мог перезвонить и проверить, общались вы с этими людьми или не общались. На следующую планерку пришел один журналист. Все, то есть 12 перестала работать. Мы, после этого выбирали новый журналист. Если бы я так не поступил, пришлось бы закрывать просто-напросто просто издание. Но в результате мы сделали резкий поворот. И издание стало популярным, потому что оно начало подавать правдивую информацию о том, что интересует людей. Здесь описывается целевая аудитория. То есть, ну, кредо – это слово, можно там советы потребителю читать, и люди среднего, среднего класса, как с относительно невысоким уровнем дохода, так и побогаче. Вот. То есть те, которые могут заплатить за качественный ремонт, либо те, которые часть ремонта делают самостоятельно. А, описывается, что такое э, ну, редакционная политика, то есть это тоже, чтобы, собственно говоря, было понятно. Вот. Дальше, очень важно, что должно быть в памятке журналиста. Объем материала, да, мы сразу указываем, мы себе экономим время. Вот, когда Рина рассказывала, там, допустим, 3,5 тысячи знаков, на самом деле это действительно большая проблема при работе с журналистами, а то, что он приносит просто небольшие, с неограниченным количеством знаков, и нам его необходимо сократить. У меня была такая же ситуация в зае, когда я только начинал работать. То есть начинается есть утодеваться. То есть журналист начинает писать, у него несколько ответвлений тем, собственно. И он начинает одно ответвление взял, потом второе, потом он вообще забыл, что было у него в начале, ну типа редактор вычитает или выпускающий все это сделает. Так вот, должно быть указано столько количество знаков. В одном случае, во втором, при том знаки указываются без продела. Указывается, когда материал должен быть в данной редакции журналиста. График сдачи приводится ниже. То есть у меня там стоит график сдачи статей, когда кто должен сдать. Также пишутся штрафные санкции, что если не будет сданно позже через 14 дней 10%, нарушение графика 20% процентов 50%. Выхода просто-напросто другого нет. Вот, видите, последний абзац, кроме этого, журналист в приложении каждой статье должен указать какими конкретными источниками информации. Он пользовался при работе над материалом, контактным лицо, телефон, название, адрес магазина, интернет, адрес книга. То есть это для того, чтобы редактор на самом деле понимал, взял ли он всю статью из интернета, и когда надо его отправлять, чтобы были конкретны, или он что-то подготовил самостоятельно. На самом деле памятка журналиста является основой для деятельности любой газеты. Вот то, что мы говорили вчера о том, что у вас уходит много времени, на работу со школьной газеты надо придумывать те инструменты, которые вам позволят сэкономить свое время. Как только вы записали памятку журналиста, вы мне написали количество символов, которые помещаются на полосе, о том, что там да, вот кто читает вашу газету, все такое прочее. Вы это все набили в компьютере, у вас приходит кто-то новый юнкор, вы можете распечатать, вы себе экономите достаточно большое, с одной стороны, количество времени, а с другой стороны, человек так устроен, что он может что-то забыть. Вы точно так же, когда рассказываете новому инфору, вы можете что-то упустить. А памятка журналиста, она тема хороша, что там описаны основные параметры. Я бы рекомендовал вам добавить, допустим, фотобанки, где бесплатные фотографии, для того, чтобы они могли заходить в эти фотоадреса этого и брать оттуда, собственно говоря, фотографии для работы, ну, и прилагать своим материалы, это то, что я сейчас рекомендую, во взрослых редакциях, где с оптимизация собственно говоря, происходит сокращение э, Вот это вот основные параметры, которые должны быть в памяти журналистов. То есть это количество знаков, для кого мы срок издачи, полос и другие вещи. Теперь я хочу вам показать такую э, интересную вещь, э, как исследование, которое вот я получал в прошлом году специальное исследование возраста от 12 до 16 лет, какие рубрики, ну, предпочтения темы рубрики в газетах и журналах, то, что хочет читать молодая аудитория. На первом месте находится юмор, анекдоты, комиксы. Это то, что делало исследование ТНС я вчера говорил. На втором госвод из кормота репусы, на третьем гороскоп, астрологические прогнозы, потом мода одежды, препараты, музыкальное воззрение. Там косметика, парфюмерия, прически. Вчера вечером, вчера вечером, отлично совершенно, я сел обработал, э, я сел обработал, это память тоже журналиста по я сел обработал те анкеты, которые вчера заполняли наши коллеги и На самом деле ситуация выглядит совершенно по-другому. Я хочу сказать, Я обрабатывал анкеты в возраст 16 лет, на самом деле похожие анкеты и 17 лет, 15 лет у нас нет, и 14 лет. Смотрите, вопросы учебы интересуют трех человек, вопросы общения интересуют двух человек, вопросы будущего интересуют практически всех. Вот на что надо обращать внимание в школьной газете. Что, что подразумевает по будущим? Это профессия и работа. Очень важно, на самом деле, для Нашей молодежи семья, отношения с семьей. То есть это точно так же вот, вот, вот то, что идет в возрастной категории. Работа интересует, отношения с друзьями тоже очень важно. То есть как построить отношения с друзьями? Что? Для старшеклассников как раз отношения... Нет, ну вот для наших классников это будущее, на втором месте идет отношения с друзьями, собственно говоря. То, что как видите, это диаметрально отличается от того, что я показал перед этим на слайде, то, что проводят международные компании, строят свою политику. Точно так же я вам рекомендую делать анонимные опросы у себя в школах. Еще раз подчеркиваю, это анонимные опросы должны быть. Вы можете пригласить студентов, социологов, маркетологов, которые проходят практику, пригласить их на практику для того, чтобы они пришли и точно так же сделали эти вопросы. Вы будете четко понимать тогда, что хочет считать ваша целевая аудитория. Вчера я останавливался на том, что считаю, что одна газета должна захватывать максимум 2 года. Я по-прежнему придерживаюсь этого мнения. Исходя из этого, вам надо делать исследования для первого, второго класса, для третьего, четвертого класса, для пятого, шестого, седьмого, восьмого, девятого, десятого. Я сейчас в школе не сильно понимаю, там сколько, 11, 12 или 10 лет. То есть везде разная система, к у меня дочка у самого общего, в 4 класс перешла, но я так еще глубоко не смотрел, как это вот. но она же еще не дошла, вот. Поэтому вот темы, которые, собственно говоря, интересуют школьников и на которые необходимо ответить. Еще раз хочу подчеркнуть, что эти темы отличаются значительно от того, что здесь вы не увидите ни анекдотов, ни гороскопов, то, что там было по исследованиям показано, не жизни ни, ни звезды, все такое прочее. Людей э, школьникам интересуют конкретно прикладные вещи, найти свое будущее, найти свое место в этом мире и как они будут жить и развиваться дальше. Давайте я расскажу, собственно говоря, несколько историй о том, как, это, как происходило э, у меня работа с журналистами он и сейчас есть у меня в бюджете заслуженный журналист Украины. Он получил заслуженного журналиста Украины за материалы о голодоморе. То есть попытки уволить его предыдущим руководством ни к чему не привели. Потому что звонила канадская диаспора и говорила, как же так, вы хотите его уволить и все такое прочее. Проблема заключалась в другом. Вместо 6,5 тысяч знаков, которые помещаются на полосу вот третьего формата, он приносил обычно 20-30 тысяч знаков. То есть ну, это достаточно большая головная боль для редактора, если и сократить. После этого было сказано следующее. Вы отдаете ему все материалы обратно, которые он принес. Если они больше, чем на 20-30%, вы ему возвращаете, чтобы он сам сокращал. В результате этого он первый месяц получил маленькую зарплату, потому что материалы не выходили. Да? Он принес их отдал, и ему обратно их вернули. Ну, просмотрели, сколько тысяч знаков, обратно вернули и дедактируют. Он к этому не мог привыкнуть. Но два раза получил маленькую зарплату, он стал писать совершенно нормально. Дальше был вопрос, что делать, собственно говоря, с ним все равно, потому что голодомор это хорошо, но у нас есть концепция газеты, с одной стороны мы не кошмарили читателя, то есть со страницы газеты должна литься кровь, с другой стороны, с его опытом и с его багажом знаний, было понятно, что надо найти для него какое-то место, которое он будет хорошо освещать. Он хороший историк, ну, отличный историк, если он написал о Голодоморе хорошо. И в результате этого мы придумали такую рубрику под названием «Бочка на карте». То есть в Днепропетровской области достаточное количество сел, там поселков, городов и все такое и прочее. Он выезжал в это село и писал, начиная с момента его основания, до того, что происходит сейчас с этим селом, на 6,5 тысяч дат. Кто из Днепропетровской или из Днепропетровской области, те прекрасно знают, что у нас есть сайт «Город Биюа. Это самый популярный сайт, на котором там порядка 5, от 50 до 100 тысяч посетителей. Когда мы начали на... Ну, газета газета Заря плотно сотрудничать с этим сайтом, у нас публикуется обычно 2-3 материала в день, в неделю около 10 материалов, значит, начали появляться эти материалы точка на карте и очень хорошо, что материалами разрешены комментарии комментарии. Тут же начали появляться комментарии, спасибо, уж, что вы написали о семье моей бабушки, я там давно не был и все такое и прочее. То есть оказалось, как это не парадоксально, это точно так же востребовано. В этом отношении, когда у вас приходят юноши, подростки, девушки, которые не имеют какого-то опыта, наша задача как редакторов определить, к чему больше всего лежит душа. Образно говоря, на человека можно всегда заставить, ну, попытаться заставить делать его то, что мы хотим, чтобы он делал. Но вопрос да, у хорошего руководителя заключается не в том, как нагнуть подчиненного, чтобы он это сделал, а вопрос заключается в том, как сделать так, чтобы подчиненный с огоньком в глазах выполнял эту работу. С одной стороны, надо выяснить, что он умеет делать, с другой стороны, пытаться это совместить с потребностями нашей редакции, совместить, и это, собственно говоря, все получится.